Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире главного национального канала передача «Новый день». Сегодня на календаре 11 сентября, пятница. Этот эфир мы сегодня хотим начать со слов поздравления наших замечательных коллег Марию Сунхалырову, режиссера, и Алену Антонову, ведущую замечательную. Пожелаем им, у них сегодня день рождения, мы хотели бы пожелать им здоровья и счастья, и еще больших успехов на работе. Что ж, также можно к нам отправить свои поздравления своим друзьям или родственникам через WhatsApp по номеру 8 914 279 22 62. И мы обязательно в прямом эфире зачитаем эти поздравления. Что ж, а далее хотели бы рассказать вам, какая погода ждет нас на сегодня. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в 6 часов утра центральные Улусы плюс 6, плюс 9, днем плюс 13, плюс 14. Заречье плюс 4, плюс 10, днем плюс 15, плюс 18. Южные Улусы плюс 9, днем плюс 15, плюс 19. Вилюйские Улусы плюс 6, плюс 8, днем плюс 10, плюс 15. Нижнеленские Улусы плюс 9, плюс 11, днем плюс 13, плюс 14 градусов тепла. Западные Улусы плюс 6, плюс 10, днем плюс 13, плюс 17. Колымо-Индигирские Улусы плюс 6, плюс 9, плюс 8, плюс 16 днем. Янские Улусы плюс 1, плюс 6, днем плюс 11, плюс 16. Северо-западные Улусы сегодня ожидается утром плюс 5, плюс 7, днем ожидается плюс 10, плюс 12. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха 6 градусов, а атмосферное давление 758 миллиметров ртутного столба. Ветер юго-восточный 3,8 метров в секунду. Днем сегодня ожидается в столице плюс 18, плюс 20 градусов. И сегодня наш первый гость, будем с ней говорить на тему «Неделю финансовой грамотности», которую мы, кстати говоря, провели на этой неделе. И у нас в гостях Рита Якушева, консультант, методист проекта Министерства финансов Российской Федерации по повышению финансовой грамотности населения. Доброе утро. Доброе утро, Максим. Да, завершилась неделя финансовой грамотности, которая проходила по всей России в эти дни. Мероприятия для школьников в виде олимпиад, они еще продолжаются до конца месяца. Вот, мы завершили ряд эфиров. Благодаря вашему каналу наши волонтеры рассказали очень много полезной информации для телезрителей. Нам удалось выйти и на радиоэфиры, и более подробно там рассказать о том, как управлять своей кредитной нагрузкой, как в целом планировать семейный бюджет, ну и много разной полезной информации, которой, надеюсь, наши зрители и слушатели с удовольствием воспользуются. Да. Если подводить итоги с этой недели, получается, с начала понедельника, какая у вас планомерная работа шла? Вообще, в целом, мы уже были готовы, потому что не раз уже проводили такие мероприятия, и у нас уже был четкий план действий совместно с Минфином Якутии. Мы подготовили ряд актуальных тем именно по управлению кредитной нагрузкой, по планированию семейного бюджета, по как защитить себя от мошенников. Эти темы, да, мы затронули очень подробно. И в целом, мы готовы и дальше это продолжать. У нас на этом эфиры не закончатся, я надеюсь. Как в прошлом году мы до конца года это все распланировали. И в этом году я надеюсь, что мы продолжим. И я уверена, что та информация, и тот план, который мы подготовили, он был очень полезен для наших зрителей. А какой-нибудь отклик получили от именно зрителей и слушателей? Да, мы получили ряд вопросов в нашу WhatsApp-группу. К нам обратились за консультацией, мы уже помогли нескольким людям. Да. Спасибо вам большое за это. И надеюсь, что наша такая работа, волонтерская деятельность, она будет оценена по достоинству. Действительно, это очень важно. На самом деле,
многие страдают от того, что просто не умеют высчитывать свои финансы, и от этого, получается, лезут в какие-то сумасшедшие кредиты, да, которые, к сожалению, иногда бывают, да, без аналитики, просто банки выдают, потому что как будто это как воздух требуется, да. Расскажите немного о том, как же действительно, да, вести свою финансовую грамотность, как ею пользоваться. Но вообще управлять финансами на самом деле не сложно, совсем не сложно. Выполняя несколько правил основных, да, можно управлять своими финансами очень грамотно. Первое – это планировать. Расходы, считать расходы и доходы, и планировать свои расходы. Если вы видите, что ваши расходы превышают ваши доходы, то либо начните экономить и жить, скажем так, по средствам, да, либо найдите какой-то дополнительный уровень дохода. Вот. Кроме того, не доверяйте никогда неофициальным источникам информации. Обязательно нужно подтверждать информацию в официальных источниках. Есть сайт Центрального банка России, сайт Минфина, сайт Национального центра финансовой грамотности «Дружи с финансами». По этим запросам вы можете просто забить в поисковик, как бы с помощью Гугла, да, прогуглить, и там вся информация есть. Мы даже разрабатываем, как консультанты-методисты, мы разрабатываем схемы, как таблицы, как вести семейный бюджет. Там очень много полезной информации. Даже как рассчитать кредит, там тоже вся эта информация есть. Ну, то есть, да, действительно, не все люди, конечно же, финансисты, да, некоторые Конечно. просто с деньгами просто не могут даже как-то вот сдружиться, и им обязательно нужна консультация. Какие вопросы были особо популярными? В основном, конечно, по кредитам, по ипотеке, по кредитам, потому что, ну, не секрет, что у нас закредитованность населения очень большая, и пандемия внесла свои коррективы в наш бюджет, да, и каждая семья столкнулась с тем, что на чем-то приходится экономить, но по кредитам платить нужно. И поэтому мы рекомендуем вообще впоследствии, как бы, да, и в процессе формирования своего бюджета обращать внимание на то, чтобы процент по выплате по кредитам, вернее, количество платежей и сумма платежей, она не была больше 30% вашего дохода. Это самое, как бы, комфортное. Оптимальная, конечно. И старайтесь все равно от своего дохода 10% отставлять в резерв. Вот это вот та неприкасаемая подушка безопасности, которая вам обеспечит, ну, какой-то запас средств, что если у вас вдруг вы потеряете доход, вы спокойно можете воспользоваться резервными средствами. И тем самым вы не окажетесь в какой-то неприятной ситуации. Рит, скажите, у вас, наверное, ну, конечно же, есть свои эксперты, да, которые как раз-таки именно по своей стезе отвечают на вопросы, также якутскоязычные, русскоязычные, да. Как вас найти, где с вами связаться, как выйти на связь к вам? Ну, основной источник вообще информации, как бы, да, у нас и связи, это наш аккаунт в Инстаграм, ЦФГ Якутия. Прям можно легко найти. У нас уже достаточное количество подписчиков. Мы, в принципе, даем всю информацию там, отвечаем в директ и приглашаем в группу WhatsApp. Вот. Ну, то есть, получается, любой, абсолютно любой человек может к вам обратиться. Конечно. Абсолютно любой, с любым вопросом, будь то инвестиции, будь то кредиты, будь то противодействие мошенникам, да, как проверить даже финансовую организацию, это все можно обратиться к нам, если он не найдет информацию самостоятельно. Конечно, мы поможем. Рита, большое спасибо вам за информацию. Это была просто полезнейшая информация, на самом деле. Спасибо Дорогие телезрители, слушатели, обязательно прислушайтесь к коллегам, да, вот из финансовой грамотности, да, и обязательно учтите, что в вашей жизни умение пользоваться финансовой грамотностью будет помощником просто номер один, наверное, да. Хорошо, идем далее. Наши горожане и гости столицы сказали слова благодарности своим врачам. Давайте посмотрим. Я работаю в больнице Энце. Они наравне со всеми посещали больных, подозрительных, больных ковидом. Так что большая-большая благодарность всем медикам. Они герои. За это их надо поощрить.
Я обязательно с вами согласен, надо благодарность большую объявить. Потому что у меня жена медик, поэтому я знаю, каково им приходится, а им очень, ну, ей очень тяжело. Особенно я посмотрел, по сутками сидят, да во что этом одеянии, скафандры. Хочется поблагодарить всех врачей нашей республики за оказанную помощь больным в этот период, тяжелый период для всех. Я благодарна нашим врачам за то, что они во время пандемии такой лечат наших горожан. Выражаем огромную благодарность всем нашим врачам, особенно младшему медперсоналу, медсестрам, санитарам, да, которые сутками напролет работают. И еще, наверное, очень большой стресс сейчас испытывают наши врачи, весь медперсонал, потому что сейчас учебный год начался, да, у многих все равно есть семьи и так далее, потому что они могут выделять время и для семьи, и для работы, поэтому можем только за них болеть. И соблюдать самоизоляцию, соблюдать все меры предосторожности и так далее. Только так мы можем все вместе с пониманием победить данный вирус. Ну и, конечно, команда передачи «Новый день», конечно же, присоединяется к этим словам. Эта коварная болезнь может настигнуть просто любого человека. Так что та работа, которую ведет наши врачи, она просто бесценна. Идем далее, и у нас следующий гость будет через Skype. И это не только один гость, это целая команда, а по теме «Коркинцы. Будущие олимпийцы». И у нас в гостях Ольга Георгиевна Кардашевская, педагог-библиотекарь, член Женсовета, многодетная мать. Помахайте, пожалуйста. Ольга. Угу. Все Ольги. Также далее Татьяна Николаевна Решетникова, заместитель директора по воспитательной работе, руководитель проекта «Действуй», отличник образования Республики Саха-Якутия. И сзади сидят члены команды воспитателей интерната. Всем большой привет. Вы очень синхронизированы, знаете, у вас все одинаково, это супер. Ну что ж, расскажите немножко о вашей деятельности, чем вы занимаетесь, познакомьте телезрителей. У нас в школе учатся 440 учащихся из 24 улусов нашей республики, из города Мирного, Якутска, Иркутска, Белогорска, из села Тамбовска Амурской области. Все дети занимаются в спортивных отделениях вольной борьбы, легкой атлетики, волейбола, шашки, акробатики, стрельбе из лука, стрельбе из пневматического оружия. В воспитательной работе приоритетным направлением является патриотическое воспитание. В силе патриотического воспитания в школе создана детская общественная организация «Юный Коркинец». Организация имеет свой устав, девиз, гимн и 17 отрядов, которые носят имя известных спортсменов, воспитанников Дмитрия Петровича Коркина. Есть классы имени Павла Демидина, Романа Дмитриева, Александра Иванова, Вячеслава Карпова, Семена Макарова, братьев Морфуновых. Во всех есть тимуровское движение, и в нашей школе тоже с образования школы сложилась такая добрая традиция помогать людям. Конечно. Все классы шествуют с ветеранами нашего села. Ветераны нам помогают своим советом, опытом работы, а дети им помогают вести хозяйство. В этом году в условиях пандемии в 2 раза больше нужна помощь нашим ветеранам. И вот наши воспитатели интерната создали волонтерский отряд и придумали проект «Действуй». Проект реализуется с 1 сентября, и уже поступили заявления о помощи. В рамках проекта мы будем помогать старшим в огороде, будем делать мелкие ремонты, косметические ремонты дома, покупать лекарства, подписка периодических изданий будем делать, оплатить коммунальные услуги. Все, что попросят, мы будем стараться делать. Ну, то есть, получается, да, организация НКО
Коркинец, она направлена не только на воспитание молодого поколения, она также и фактически помогает и пенсионерам, да, и жителям, которым требуется помощь. Ага, помощь, ага. И в этом нам всем помогает наш дружный коллектив нашей школы и, конечно же, наши партнеры, наши родители. И председатель коммерческой организации работает Кабашевская Ольга Георгиевна. Вот. А расскажите, кто состоит в вашей команде? Немного. Команда состоит из тьюторов. Вот они сидят, у нас тьюторов 17 у нас работает в школе. И работает в нашей команде. И председатель родительского комитета Иванова Ульяна Николаевна и председатель МГО Ольга Георгиевна работает с нами. Если пройтись немножко по истории, какие знаменитые выпускники есть у вас в школе? Это наши олимпийцы, Павел Пенегин, чемпион Олимпийских игр, Роман Дмитриев, чемпион Олимпийских игр, призер Олимпийских игр Александр Иванов, чемпион игр по волейболу Василий Гоголев, первый чемпион СССР среди детей Вячеслав Карпов. У нас еще есть много выпускников, которые успешно работают в разных сферах нашей республики. И им очень нравится. Ольга, расскажите немножко о деятельности НКО, а на что вы просто нацелены, какие у вас задачи стоят до конца этого года, например. Наша организация открылась 19 марта 2019 года. Вот только недавно нам исполнился год. И первый конкурс, в котором мы участвовали, это был второй конкурс 2020 года. Первый проект наш, был с небольшими недочетами, мы проиграли. Но, не теряя надежды, мы подали второй раз на гран главы РСЯ тоже. И с третьей попытки, с Татьяной Николаевной, наш проект «Действуй», мы выиграли фонд Гран-при Российской Федерации. Поздравляю, замечательно. Большое спасибо. Наша организация называется так: местная общественная организация по содействию в развитии и благополучии детей Чурапчинского улуса Республики Саха-Якутия. Коркинец. Коркинец, очень замечательно звучит. То есть я думаю, что по примеру вас, другие населения, конечно же, тоже будут заинтересованы в такой деятельности, да? На самом деле ваша деятельность заключается же именно в помощи и реабилитации детей, правильно я понимаю? Создание условий и благополучия именно детей. То есть у каждой семьи бывают разные жизненные ситуации, да? Которые вы учитываете во благо того, чтобы из вашей школы ваши выпускники стали участниками, также и победителями Олимпиад, правильно? Как в течение пандемии, как у вас велась работа? Конечно же, она, скорее всего, помешала вам. В чем это отразилось? Мы провели акции, шили очень много масок, раздали ветеранам, работникам медицинских учреждений, провели акции «Полка добра», где приняли участие все жители нашего микрорайона, все работники нашей школы, работники Чурапчинского государственного института. Очень много там продуктов было. И мы все эти продукты раздали малоимущим, многодетным семьям и ветеранам одиноким. А вообще, как появилась идея создать такое замечательное движение, как Коркинец? Мы создали некоммерческую организацию именно для участия в гранте, чтобы... Создали организацию, да, для того, чтобы участвовать в грантах, конечно же, нужна поддержка в таких делах, наверное, да, я так понимаю. И это роль играет наши воспитатели, тьюторы, наша команда и родители, родительский комитет.
Ну, наверное, те люди, которым вы помогли уже, скорее всего, имеют какую-то большую благодарность, да, в ваш адрес. И, наверное, хотят, чтобы ваша деятельность просто окружила весь район, да, скорее всего, не только в вашей... В Чоропчеже, да, вы находитесь, правильно? Да. Ну, также и в ближайших селах, скорее всего, да? Есть какие-нибудь предложения о том, чтобы дополнительно, типа, открыть какие-либо точки в других школах, именно не только Коркинской, да, школе, а вот какая-то коллаборация с другими школами есть? Но у нас как написано, что Чоропчинского улуса мы как первый проект начали именно с нашего микрорайона, чтобы получить опыт. И потом, в последующем, мы должны по улусу пройтись. Мгм. Да. Такой же волонтерский отряд работает в Чоропчинском государственном институте. Среди студентов есть волонтерский отряд. Ну что ж, большое спасибо вам за ответы. У вас бравое дело. Я думаю, что, конечно, ваша организация совсем молодая, но я думаю, что со временем вы обретете все больше и больше опыта и поможете все большим и большим выпускникам школ, детям. Также и вы занимаетесь такой благотворительной деятельностью, как помогаете пенсионерам. Это очень здорово. Большое вам спасибо за подключение. Всем пока. Сзади сидящим тоже. Люди белые в халатах ведут бой ежедневно и круглосуточном режиме. Весь мир говорит им спасибо. Они главные бойцы вирусного фронта. Врачи Якутии, как и все остальные, противостоят нашествию ковид. Каждый день люди благодарят врачей за их круглосуточную работу в борьбе с этим ковидом. Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Паньков. Не так давно, к сожалению, я переболел ковид в очень тяжелой степени, двусторонняя сегментарная пневмония, 92% поражения легких. Хочется сказать огромное спасибо врачам, медперсоналу, благодаря которым мне удалось победить эту болезнь. Огромное спасибо Варваре Петровне Гороховой, лечащему врачу. Огромное спасибо врачам-реаниматологам пульмонологического отделения Якутской республиканской клинической больницы. И всему медперсоналу спасибо. Вы настоящие. Вы, несмотря на жару, усталость, круглосуточно делаете свою работу и делаете ее качественно. Спасибо вам. Ну и продолжая тему спорта, да, мы сейчас только что поговорили о теме спорта в школе, продолжаем тему под названием, именно переходим к студенческому спорту. И у нас в гостях Александр Черкашин, заместитель председателя комиссии по развитию общественного здоровья, физической культуры и спорта. Доброе утро. Доброе утро. Угу. Ну что ж, расскажите про такое замечательное движение, как студенческий спорт СФУ. Ну, студенческий спорт – это доступность заниматься физической культурой и спорта во время пары физической культуры и спорта и выбрать спортивные секции. Какие именно спортивные секции у вас есть? Ну, в основном это футбол, волейбол, баскетбол, вольная борьба, из национальных видов спорта хапсагай, масс-рестлинг и шашки, шахматы. Ну, в основном такие плавания. Ну вот получается, любой студент СФУ может вступить в спортивную секцию, да? Да. Помогает ли это в учебе? Во-первых, с 1 по 3 курсов есть пара как физическая культура и спорт. Ну да. Ага. И неделя 2 раза. И если они выбирают или в спортивной секции ходить, или на паре физической культуры и спорт. Ну, то есть, получается, дирекция СФУ вообще, да, лидеры и вы, общественники, за то, чтобы каждый студент именно относился к спорту на «ты». Да. Да, так. И сверху политика сейчас идет майским указом президента
2024 году физической культурой и спортом должны заниматься 55% населения. Мгм. И, Как минимум. да, как минимум. Но наша цель-задача ректора Анатолия Николаевича Николаева и курирующий проректор Ильин Александр Мгм. и директор Института физической культуры и спорта Гоголев Николай Ефимович. Мгм. И у нас еще есть спортклуб, который руководит руководитель, то есть Николаев Николай Дмитриевич. И у нас слаженная команда. И в 2024 году наш СУФУ должен... План уже выбран. Да, 65% мы планируем. Мгм. Александр, вы совсем недавно были в Петербурге. Да. С какой целью ездили? Расскажите. Это рабочая поездка была у меня, как я в комитете Госдумы. И по работе там еще участвовал в забегах в полумарафоне. Вот, именно. Про это немножко расскажите. То есть вы сами тоже активно занимаетесь спортом? Да, у меня как это уже более 3 года, как занимаюсь, ну, бегом. Профессионально? Ну, любительски, так, ну, можно уже как профессионально. Мгм. А получается, вы были в полумарафоне, да? Пробежали? Да, это ежегодно проводится. А сколько участников там было? Участников более 5000. 5000. 5000. Ага. Ага. И если не секрет, какое место вы заняли? Ну, где-то 200 чем-то. Ну, если это учитывать, что из 5200 это очень неплохой результат. Но у меня личный результат – это время. Мгм. Каждым забегом улучшаю свое личное время. Ну, и есть, как да, ставите себе план? Да, да. Ага, Ну, замечательно. ликотическим сленге называется это личник. Ага, Ага, личник. вот, Ага. хорошо. В 2023 году ожидается, да, универсиада в Екатеринбурге. Расскажите, есть ли какая-нибудь, ну, какие-нибудь сподвижки, работы наших студентов для того, чтобы поехать туда? В 2023 году будет проводиться, как вы сказали, в Екатеринбурге. Это летняя универсиада. У нас, если историю чуть-чуть вперед, назад пойти, там первые игры у нас проводились в 1973 году в Москве. Мгм. Потом в 2013 году у нас в Казани. И в 2019 году это в Красноярске. Это зимние были. А в 2023 году из нашей республики, из наших университетов, не только высших учебных заведений и средних специальных заведений могут попасть именно в Всемирную летнюю Ну, универсиаду. да, Ага. скорее всего, любой талантливый спортсмен, студент. Ну, Мгм. там, конечно, отбор Ага. будет. Ну все, Александр, большое спасибо вам за информацию, что посетили нашу студию. Наши телезрители, всем пока-пока.